Андрюха, ну, хочу, хочу всем пояснить, в каком виде это все будет. Ниже поворота по институтски на Украину будут установлены пилоны с цветниками, А здесь напротив нашей сотни на проезжей части кирпича построена стена, разукрашенная и все остальное. Вот. Мало того. Экспертная группа, начальник следственной группы обещают нам отдать протоколы. Всего, чего они изымут, там, нам отдать копии протокола, смотрим печать. Естественно, весь доки, пули и все остальное они нам не отдадут, но это отдадут. Просто а здесь нужно было поднимать вопрос раньше, когда разбирали именно в том месте, на институтской вместе расстрела заковыривали из деревьев пули, собирали их так вот прямо на мостовой. Был огромный, огромная фанатека была. Фанотека, как это там у них называется? Оно куда-то исчезло. Все об этом знали, но все молчали. Мы же не собрали, не разбираем ее полностью. Мало того, на этой неделе ждем, мы ее долго будем разбирать, уже не разберем за два дня. Мы будем ее разбирать Пока они появятся, на этой неделе должно быть решение Киевской э, администрации, на сессии Киевской администрации будет принято решение о том, что эта часть института не произнала. А будет ли переименована института? Да. да, и вот, это же, вот это же, и вот этот же вопрос, это будет вторым. Так Кличко, так представители мэра говорили. Посмотрим, мы же не сильно им верим, посмотрим. Пока все то, что в четверг, как они рассказали, то, что мы попросили, пока все исполняется, выполняется. Пока у нас все, вся весь программа находится, смотрит, наблюдает, как это происходит, пока претензий нет. Ребята, ну в конце концов, разберут ее все равно силой, не силой, как угодно, бульдозером ее сгребут. Это лучший способ собрать бульдозерами. 5-6 часов ее не будет. Давайте лучше по-нормальному разберем. Спасибо.